Итак, всем привет, с вами Кэти. Сегодня я продолжаю играть в эдну и Харви. Новые глаза Харви. Мы остановились на том, как мы сели в тюрьму из-за того, что мы напились. Ну, это, в принципе, и правда так нельзя делать. Пить вредно. Ну, давайте... Стой, стой, стой! Я запрет заключила врать. Вот, зайка моя, все, ври. Ты обещаешь никаких неприятностей, ладно? Ты меня не обманываешь? Ну ладно, придется тогда тебе поверить. Добро пожаловать на свободу. Спасибки, лошара. Пусть это будет тебе уроком. Пока снаружи темно, тебе пиздюк. Ну, Лили, куда ты идешь? Ты же слышала, что там это... Сука. Это я какое правило нарушила? Не перечить взрослым или ходить в опасные места? Боги! Хоть сдо... Что закрыто? Ого, за картошку столько денег берут. Это не случайно не он? Салон. Ох, бля! Пошли за чашкой кофе. Потом бармену. Что? Я думала, она пить кофе не хочет. Ну да. А где мы сейчас окажемся? Вот так, хорошо. The bartender seemed to be... Lily kept the... Ну-ка, Харви. Куда ты идешь, Лили? Воги, воги. Я догадываюсь. Ну-ка, подожди. Так, не врать взрослым у меня. Не буду. Это ты, девочка? Ты делаешь что? Не говори, что ты умерла? Нет, я не умерла. Бедное маленькое дитя. Надеюсь, ты положишь монету на помощника тебе на глаза. Это просто ужасно. Очень сложно прибраться через мелочи. К сожалению, только один способ взять вещи с собой в мир духов. Мир транс. Положить их на глаза. Ага. Ну вот я пыталась, но теперь ясно, почему не могла. Надо сначала было поговорить с этой девкой, а потом положить на глаза этому бармену деньги. Давай попьем, чё. Блин. Как делалась эта игра? Lily put the money since he was asleep. Все, пошли. Куда ты идешь? Ты же слышала, что там опасно. Ты не должна ходить в опасные места. Есть столько других мест. Да. Харви, давай поиграем с тобой. Харви в первой части был такой хорошей игрушкой. Взял доктор Марсел, все испортил. Вот сукин сын. Бармен. Неужели это маленькая девочка из бара? Смотри, что у меня тут есть. Кто-то положил монеты мне на глаза. Тут более чем достаточно заплатить помощнику. Вот, возьми остальное. Я тут не задержусь. Может, поползу парочку телевизоров, потом сразу в путь в бесконечности. Из телевизоров какая-то... Звонок? Звонок, да? Я не знаю. Теперь можно взять это, дать в залог, как вот этим собакам. Ну и самое уже. Сигара.
Somewhere on the horizon, Где-то a на donut горизонте. factory seems. Бр-бр. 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 Help. Lily Ты interpreted the решила, strange что smoke шаман signals to mean странные дымовые that the сигналы, чтобы shaman найти was тотемный looking столб. for a totem pole. As nice as she Она была was, добрая she девочка и decided to решила help помочь him. ему. Что это за козявочка? Это и есть шаман? Серьезно? Вернись обратно. Да вернись обратно! Сукин сын. Да не знаю я! Подожди! Что? Где? А. О! Я спасла его! Ты хна! Шан наконец-то прибыл. Мне не терпелось навестить его. Пошли. А ну пошли навестим этого шамана. Он, наверное, будет в таком колоритном... Ты чё, долбанутый? Ты чё, всех картошинок, которые здесь сидели у костра, сожрал? Мам, АФК. Тема. Дымовой сигнал. Дым. Автозаполнение. Лол. Ладно, это бесполезно. Подожди. Может, забрать у него что-нибудь? Вредное имя. Вот славненькое, пошли. Так. Мы тогда не поболтали с этим стариком, золотоискателем. Давайте поболтаем. Я так и знал. Хочешь получить все мое золото? Может быть, об этом моя шахта хорошо спрятана. Ты даже не сможешь ее найти. Вот охраняет Виндиго. Вилли заинтересовала шахту, но этот Виндиго ее тоже интересно. Может, он был учением запретов? Да. Ты не знаешь, что такое Виндиго, да? Ну, я и сам толком не знаю. Индийский демон, который не пускает меня в мою шахту. Если хочешь знать о нем поподробнее, спроси шамана. Он шатается тут где-то неподалеку. Забудь! Дорога в мою шахту секретна. Даже я с трудом ее помню. Ну, пожалуй, стоит еще разок туда съездить. Не съезди только... Какой сюрприз! Моя шахта спрятана. Съездить туда. Чё? Тема Виндиго. Ты имеешь Виндиго? А ждать, нифига шаман. Нашел. Статья Виндиго. Виндиго. Демон из мифологии Амишан. Новые Виндиго считается особо упрямыми и компромисс. Также они ужасно воняют. Лол. Ты имеешь в виду уже против Виндиго? Ожидать. Захожу в прибей. Распечатать подтверждение заказ. Да, нет, отмена. Печатаю. Вот, точнее, есть один эффективный метод бороться с Виндиго. Что ты мне дал? А да, этот рецепт доктору Шарлатану. Он должен был получить заказ. Я взломал его Wi-Fi. И пока... Заберу, конечно. Заберу себе, я имела в виду. Да я просто заберу и все.
Yes, here. I have a... Would you... There was a can. Lily. Hair removal cream. Крем для... Фу. Фу. The vultures were circled. That was probably. А, все, мы идем, что? Веди-ка, ёб твою мать! У меня аж наушники отошел. Ты удивлена, что я знаю, что ты сделала с моими братьями. Ты со мной я всегда начинаю. И тебе рекомендую, видишь, что для меня. Ага. Знаешь, почему я в нее не суюсь? Она может обвалиться, и мост шаткий. И там темно, как задница у буйвола. Кто знает, как я буду постояться? Так что я лучше останусь тут на солнышке, где безопасно. Ничто и никто меня не прогонит и не изменит моего мнения. Маленьким детям в опасные места лучше не рисоваться, что бы ты ни говорила. Шаман был прав, Индиго был очень упертым парнем. И он так сильно вонял, что мысль о заднице буйвола приносила облегчение. Ага! Ты с ума сошла? Прекрати! Вот видишь? It was so hot, but even Lily did. Ёбаный в рот. О, у него выглядит странно. Возможно, зоновая дыра приближается. Плохо дело. Где мой лосин для загара? А вот он. Он тогда сказал, что, мол, это... Что это, типа... как задница у буйвола? Откуда он знает? Почему на него только на него падает? Сейчас. Лошара! Это не задача. Он просто погорел. Поняли шутку, да? В опасных местах можно находиться. Только осторожно. Вся компашка. Ой, еще Харви. О, мы уже здесь? А! Точно! Запрет забыла снять! Чтоб тебя кошки драли. Бывать в опасных местах. У меня осталось 4 запрета, да? Даже 3 запрета. Ну ладно, снимем. Как она это все здесь? Наконец Лили достигла своего цели путешествия. Эдны уже не было. Это был плохой знак. Эдна никуда не ходила без своего свистка. Эдна осталась. Была надежда, что она все несет в порядке. Лили, на помощь! У меня есть заживо огромное чудовище щупальца! Шучу, я в порядке. Я сейчас наблюдаю за мостом через телескоп. Похоже, работники доктора Марселя что-то задумали. Я проверю вблизи. Если они вернут... Так, будь осторожна. Куда я подевала вас в барабан и фонарик? Проклятие. Ну, увидимся. Чао, какао. Письмо успокоило Лили. Ну что, люди схватили ее подругу. И должна была пойти к мосту и найти эту. Там она найдет Игарда. Ай, ну что поделать? Пошлите за Эдной. Вот еще говорят, я непоседа. Ну, честное слово.
Проклятая красивая баба. Мы наконец поймали девчонку, а машина не заводится. Может, подтолкнуть? Ее надо было давно стать. Но после несчастья доктор все пустил на самотек. Как жаль. Если это правда. И работники уже схватили ее. Почему Гэррет ничего не сделал? Или надо было как-то привлечь его внимание? Сука, тварина. Можешь с ней покукать? Какая-то последовательность. Эй. Хватит. Забесит меня она. Уезжай же. Lily was able to finally get... Lily was able to... Garrett didn't seem to hear Lily. She tried once more. Did you hear that too? Ты слышал это? Там есть. Кто-то там есть. Погоди, сейчас разберемся. У нее странная морда. Лили, беги, Лили! Это что? Ну это же... Оу. Ой, блядь, это еще кто? Ты что, Гаррет? Фантом! Это на заставку как-нибудь. О, сканила. Где-то это Гаррет был. Lily thoughtfully watched the fleet, but the... Машина. Они убежали, они убежали, они убежали, они убежали, они... Lily! Oh, thank goodness. I thought they caught you. Unfortunately, Edna wasn't. I saw how she was snatched. This gives us all the I will contact the task force leaders. It's best if you stay put until they come back with reinforcements. However, it could be. And I can't guarantee that Edna was. If that. Куда ты пошел? Лили была рада с Гарретом, но в общем у нее были всякие причины сделать то, что она хотела. Лили хорошая девочка, слушай. Кто будет слушать взрослых? Кому это надо? Не хочу читать, мне лень. Так. Ключик. Опять это по... Что за мелкие пакости? Хитрый хомячок снова помешал планам Лири. Но, несмотря на это, Лили не думала о кровавом месте. О,
Брат мой по разуму. Лили была рада. Так редко друзья ладили между собой. Ну, пойдем в кусты. Какой страх. Лили! Да, это был всего лишь вкус. Клиника, клиника доктора Маршалла. Клиника, клиника, клиника. Ключики. Ага. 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 Давай до моста. Входи. Открывай дверь. Блядь. Так, кто у нас тут? Маленькая девочка. Я просто осталась на месте. Ладно, эй, эй, стой! Давай быстрее, Лили! Плывешь как улитка! Кто это? Лили, плыви! Вернись! А вот хер ли вам? Лили! Сдавайся, тебе не сбежать. Против течения. Против течения. Ага. Лили, ну давай плыви! Быстрее, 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 быстрее! До мостика, до мостика! Ну! Фу, господи, боже мой. Not so fast. Простите, ребят, просто мне позвонили. Что-то тут не хватало. Я нашла чего. Ну, пошли. Фига себе. Лезь, Лили. Ой, ёпту мать. Мистер Фок. You shouldn't unless all sweet. Not that the That's Mr. Frog. Для тебя, мистер And in case you're wondering, И если ты вдруг недоумеваешь, что фотофран возле меня. Я добавился. Вот именно. Раньше я очень заботился, чтобы быть чистым. Но однажды одна гадкая личность пришла и посмела на меня что-то пролить. Эдна. Пятна так и не отстирались. Моя одежда черная и жирная, носки не глажены. И у меня даже завелись блохи. I'm living in a sooty for the long and you somehow you пошли дальше. The man moths, they were apparently searching. Они искали еду. Котельную. Стой, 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 стой! Там проход был, я его не заметила. Подожди, Лили, иди обратно. Я его не заметила, ё-моё. В кладовую, вот, я не заметила этот вход. Лили лазальщица, такая же, как Эдна там.
Где? Оп, сперла. The idea. У Лили были The idea would- метелка. Пошли. Я знаю, куда сыр этот засунуть. Вот сюда. У него есть дырки, так что... Лошары. Где мы теперь? Ага, давай. Вылезай, Лили. It was his hope. Точно, нельзя трогать острые предметы. Да, я поняла тебя, Харви. Берем все. Я в вашу бабушку. Ходи. Ну все, в принципе. Billy was about to dial. She had no friends. She was that's. What? Блять, точно, острые предметы. Он же просил это. Метелку. Метелку, говорю. Блять, как это называется-то? Ёбаный в рот, где? Да, я правильно сказал. Спасибки. Постой. Мысль вроде есть, у ее одновременно закрыта. Мысль одновременно как бы и есть, и мысли одновременно как-то нет. Ладно. Я не пойду за тобой, Харви. Ты меня уже нароком достал. Да, подожди. Ты же там лежал. Стиральный маньяк! Да кто такого испугается? У него улыбка до ушей. Не могу. Я знаю, для чего эта тряпочка. Пойдем. Берем такие. Это, короче, моль. Помню? Вот мы же на крыше видели эти. Моль вот это вот маленький летает возле фонарика. Это моль, походу. Берем. Что? Короткие какая обидка-то. Белый теперь весь. Но белое быстро можно заморать. Харви. Слышишь? Что, удивлена, маленькая, чё? Прикайся, сколько хочешь. Ты больше не сбежишь от меня. Lily considered this option, but instead did the following.
Ой, что это за... Лили не хотела показаться One жадной. feather would be enough, just like a Christmas dinner at the convent. Ты тварина, давай. The door would... Помоги мне. Но мне же нельзя вроде брать. This demon had also... Такой, It слушай, seemed да? in certain situations it really was... Ой, ща мы ему все. Сейчас у него глаз потекет. Поняли, да? Это кролик в голове. Ну все, ну держись, сука. Фу, блядь. Тебе должно было током шангарахтать, по-моему, нет? My God! Lily fought for air. Или не хватало воздуха. Он там слишком сильно держал ее за рот. Харви. К игрокам. Нет. Нет. The door was firmly locked. Каким игрокам? Нужны они мне больно. В кладовую пошли. Oh dear, Lily really had met, but... Doctor... Да. Чудная девочка Лили. О, человек-пчела. Нате, жрите, твари. Блять. Lily had... Мип! It was even... Дырявое полотенце. Все, кранты, все. Это все, гаси свет. Hello, Spiff. I don't want it's the Не хочу. I'm scared. Although I have the urge to speak, can I really something about? That's very, but that reminds me too much of my, it's already hardened. Что же делать-то? Ну, пошли так. Кстати, про пиццу. One spermy margarita pizza, please. Помидоры. Red Красные помидоры. Черника. Брокколи. green И бананы. yellow Пошли. Осталось ее только пожарить. it already had Так, ну тут да. Пошли к игрокам. Что поделать-то? Ой, ёпта мать.
My goodness, who do we have? Another plague. Yippee. Don't pay Peter Jesse's blood. Oh, He was. Peter suffers from color blood. Struggle jug. We all no. But You can't. She's not. and You should hit I at you and no. She shall order us pizza. Почему они жгут игры? but no to Struggle jug. oh, no Struggle jug. bananas are but I Yes, but It's you yeah. Bring us thou the pizza. and don't forget. you're probably Struggle jug. What on earth? Wait until you. today. Джогер да, Дрогл Джек, вот это вот. Довольно прикольный паренек. Почему на то, что... Struggle. Ну-ка, повтори. Struggle jug. Don't you have as Peter I Фу, блядь, пропустила все. Говорит ври. That's smart. But even if and almost like with and now I to it. Чувак, ты же... Lily was Sue. Человек, а не пчела. Дурак. А. Подожди. Кажется, надо. Кек. It was something. Да, чего-то тут не хватает, ну только чего? Харви. Мелкая ты зараза, что ты тут делаешь вообще? Как ты тут оказался? Так, остров трогай привет. Сука, что ты тут делаешь, что ли? What do you have? Let. You go ahead. What do you have? You go ahead. Lily knew that you wouldn't. Well, now Lily had a stiff towel with hope. А, все, жестокое, жесткое полотенце с дырками. Теперь у меня есть еще один ключ. Там же сказали, чего-то не хватает. Это полотенце было не похоже на карту, только из-за своей... Ну, вы поняли меня. Ох, мать моя. Yikes! What are you doing here? Are you actually dead? Короче, она там поди сказала, что надо... Она не будет... Ой, призрак! Как мило! Наконец-то есть с кем поговорить. Ты должен помочь мне, доктор Марсел незаконно держит меня в клинике. Ты и твои друзья-призраки, можешь помочь сделать?
вам. Я столько для вас сделала. Хотя, если подумать, не уверена, что именно просил сделать меня это. Что-то мне нехорошо. Не могу снять свой голос, пока разговариваю. Ну вот, ты не очень разговорчив. Ты не сможешь помочь мне? Отлично, вот, смотри. Ой, ёпта мать. Ключик в кролик. Непонятно не имеет зачем, но у меня не очень получится. Ты можешь помочь мне? Подожди, я просто суну его в отверстие. А здесь разве не сидел ключник, вот, когда... Ключник из первой серии. Я видела прохождение, но я не могу ее пройти. Ладно, ребят, давайте на этом закончим. Я не смотрела на время, уже 41 минуту снимаю. Но продолжим в следующей серии. Ладно, всем удачи и всем пока. С вами была Катя. Пока-пока.